Всем рада, мои друзья. Рада всегда приходить к вам, нести новую информацию. Вы это знаете. Тельцы, март, 22 год, ветер перемен. Итак, мои хорошие, карта месяца, общий настрой, десятка пентаклей, победители, достигли, получили результат в руке. И главное теперь выстроить новые планы. Вот вы знаете, у вас будет очень удачный месяц. Новые крепкие отношения, выстраивание замечательных партнерских отношений. У вас победа в соревнованиях, сдача экзаменов, прекрасный результат по вашему труду, там, где вы работаете. Вот результат ваших мечтаний, ваших намерений, ваших отношений. Задача десятки – это построить новые планы. Посмотрим, как это будет проигрываться по разным направлениям. Отношения. Перемена. Возможно, даже смена деятельности. Возможно, смена партнеров. Старые партнеры уходят, заходят новые. И вообще вы освобождаете место для нового направления, для нового ветра перемен. Действительно, заходит ветер перемен. Милые тельцы, я возьму еще одну карту. Да, заходят вот такие страстные отношения, очень яркие, очень наполняющие вас. Это, возможно, партнерские отношения на расстоянии, потому что это поездки, это вы смотрите вдаль, и вы хотите двигаться туда, вы хотите развиваться, вы хотите достигать, и вы достигнете. Результат будет. Вы готовы к переменам. Вы выстраиваете свою деятельность, и вы выстраиваете так отношения, чтобы добиться результата. Для этого вы даже понимаете, что вам что-то менять нужно в жизни. Заходит перемена. Кстати, это уже от вас мало что зависит. Вот так будут складываться обстоятельства, что вы через закрытие каких-то одних дверей, то есть вот Вселенная сделает так для вас, было много звонков. Когда выходит башня на перемену кому-то в любом направлении, было несколько звонков до этого. Вы могли найти правильные слова для партнеров или найти для себя время, чтобы разобраться, нужна ли вам эта работа или тот ли партнерский какой-то договор, нужны ли вы вот тому партнеру или этому. Но все пока сохранялось, была для вас мнимая зона комфорта. Вот сейчас это будет меняться. Заходит перемена, заходит серьезная перемена, но в этом направлении вы чувствуете себя уже на коне. То есть вы будете заниматься тем, что вам по сердцу, и что вам ярко, и что вам приносит удовольствие. Более того, это рост ваш карьерный. Это развитие отношений личных. И вы будете только рады этому, что зашли перемены в вашу жизнь. Финансы. Рыцарь чаш, еще один рыцарь. Опять же развитие, опять же достижение. И здесь уже вы занимаетесь тем, что вам по душе. Это переезды, перевозки, это связана деятельность с перемещением, с передвижением, с перевозкой грузов, товаров и транспортные услуги. Но это вам по душе, и вы будете только рады, что вы этим занимаетесь. Это будет приносить вам и душевное вот такое равновесие, и финансовый рост, потому что здесь вы на коне. Пустые надежды. Ой, какой-то новый проект готовите и хотите что-то начинать в своей жизни. Готовьте, планируйте. Это старший аркан. И уже созданы у вас в пространстве для вас, для этого предпосылки. Вышел этот аркан. Значит, вам нужно выстраивать план. Не так просто вот пошел и видите, там у него там обрыв. Есть поддержка, есть друг, есть человек, который говорит: ты можешь, я с тобой.
Есть солнце, это ваш успех, то есть вы на правильном пути. Но вам нужно спланировать. Планируйте, готовьтесь, работайте над этим проектом и начинайте, но не в этом месяце. Новая волна. Развиваете вот эту свою волну. Действительно, это новая волна, шестерка мечей. Есть направление, связанное с обменом информацией, с перепиской, с каким-то бизнес-проектом. Возможно, это преподавательская деятельность, возможно, это деятельность через интернет, возможно, это партнерство через интернет. Но здесь вот вы в одной лодке вдвоем, вы идете в одном направлении. И вы знаете, вам это комфортно, вы настолько будете радостно находиться в этом пространстве, вам это нравится, и вы смело идете туда, куда вас зовет ваша душа, и это вам только в развитии, в радость. Начинайте. Вселенная с вами. Романтические отношения. Крепкие, устойчивые, надежные, стабильные. Есть королева пентаклей для мужчин. Ну, вот такая красавица, умница. Очень ярко и очень замечательно выглядит, привлекает внимание, очень устойчиво, знает свое любимое дело и знает вообще, что она хочет в этой жизни. Вот человек этот будет вас привлекать. Женщины, я вас поздравляю, вы замечательно чувствуете в отношениях, вы вас будете радовать, вас будут радовать. И вы будете как украшением для своих партнеров. Женщины-тельцы. Хорошие, крепкие отношения, основанные, кстати, на внимании женщины, на вот, принятии женщины вот такой, какая она есть. Окончание. Король жезлов. Определяете свой путь, ставите перед собой цель и идете к ней. Вам уже нет в этом плане никаких преград, никаких ограничений. Вы для себя определили, что для вас важно, к кому идти. Знаете почему, милые тельцы? Потому что вы чувствуете себя вот в отношениях, в деятельности, в направлении. Вы чувствуете себя по-королевски. И есть партнерская поддержка. Для многих это представитель огненных знаков. Это стрелец, это лев, это овен. Но, тем не менее, это очень такой вот яркий человек, который вас как-то вот зажжет, который вас направит, который вас увлечет. И вы сами вот так вот решите, что все, я чувствую себя в этих отношениях, в этом партнерстве по-королевски. И для меня это главное. Для вас это, конечно, будет главное. Вот то, что вас оценивают по достоинству, и вы себя чувствуете очень на такой вот большой королевской высоте. И вас просто захлестнет, вы будете развиваться в этом направлении. Это и партнерские отношения, и это деятельность, в которой вы чувствуете себя вот так устойчиво. Радость в принятии важного решения и в получении нужной информации. Королева мечей. Вы направленно идете к своей цели. Это целеустремленность, это решительность, это хладнокровие. И это определение для себя направления. То есть вы знаете и точно понимаете, что вам важно и вообще для чего вам все это. Вот куда бы вы ни направлялись. Очень хладнокровное принятие важного для вас шага. Опора. Ваш успех, ваш статус, ваше развитие, ваше положение вот такое в статусе, потому что вас оценивают. И вы в этом ощущаете все-таки устойчивость. Вас поддерживают, вас ценят как сотрудника, вас ценят как
талантливого человека. Если кто-то в коллективе работает, то ваша ценность однозначно здесь показана по этой карте. Если вы несете свой вот этот жезл, то вас оценивают по достоинству ваши клиенты, партнеры, ваши подписчики, болельщики, ваши потребители. Вы на коне, и вам нужно ставить дальше новые задачи. Вообще, смотрите, вот по всем направлениям всегда вот соединяйте вот с этой картой. Созвучие идет с десяткой пентаклей. Везде прогресс, везде достижение какого-то определенного результата. И в личных отношениях вы чувствовать будете опору в том, что вас оценивают по достоинству. Вы здесь уважаемый, ценимый человек. Вы на коне, вы чувствуете себя физически очень хорошо. Поэтому нужно ставить новые задачи и идти к ним. Вот этот статус поддерживать дальше. Подарок. Вот все, что было вам в ограничении от Вселенной, вы будете в результате расценивать так, что это ваше развитие, это раскрытие ваших скрытых потенциальных возможностей. Какое бы вы ограничение ни проходили за вот последний период, и в течение марта, возможно, будет какой-то у вас какой-то момент ограничения, но здесь в этом ограничении для вас открывается ваша собственная сила, возможность говорить, возможность принимать информацию, делиться информацией, переписка и вообще открытие ваших способностей, вести переговоры, доводить дело вот даже через пространство до конца и передавать все ваши эмоции, все ваши возможные какие-то вот мысли, которые у вас возникнут. Вы сможете наладить контакт, раскрыть себя и многое пережить в своей жизни, многое, что-то вообще отпустить, а что-то сохранить в себе и понимать, что это для вас важно и нужно было побыть в ограничении для того, чтобы почувствовать всю ценность того, что скопилось в вашей душе, и то, что проработалось, и то, что дает вам теперь возможность двигаться, посмотрите дальше, найти партнера, раскрыть себя, получить успех, определить путь, включить решительность, найти партнера вот такого прекрасного, крепкого и надежного. И все это вы успели сделать. Итог. Без комментариев туз пентаклей. Все-таки крепость отношений, возможность своего развития, раскрытия, использовать шанс финансового успеха, дальнейшего роста, открытия какого-то проекта и вообще возможности сделать свою жизнь яркой и стабильной. И победа. Опять же, победа, ну, недаром здесь десятка пентаклей, но я вам хочу сказать, все-таки вы вывод-то сделаете, что вы добились-то результата, это результат, а дальше-то надо дальше развиваться. И вот вам туз пентаклей, что вы выходите на новый уровень, выстраиваете планы, выстраиваете партнерские отношения, раскрываете себя и идете к своей цели. Совет Вселенной. Шанс выстроить партнерские отношения. Шестерка пентаклей в былые времена была картой брачного контракта, картой контракта. То есть вы просите у Вселенной разрешения вот выйти, вы ищете партнера, здесь девушка и мужчина. Вы хотели бы найти, и вам дается эта возможность финансового роста, прекрасных, крепких отношений, но вот вам дает Вселенная этот шанс, милые друзья, для того, чтобы вы осознали. Вы должны понимать, вот ваши отношения и ваша деятельность – это ваша ценность. И вам нельзя будет размениваться. Вы не должны будете вот потом, зная, что вы используете эту возможность, и Вселенная пошла вам навстречу, она дала вам возможность роста финансового, она дала вам возможность творчески раскрыться в чем-то, она дала вам крепкого и надежного партнера, она дает вам этого партнера, дает работу, дает учебу, деятельность, возможность
Но при этом вы должны понимать, все, что вы будете получать и в личных отношениях, и в творческом плане, и в финансовом, вы должны крепко это беречь, удерживать и развивать вот в условиях вашей партнерской какой-то вашей взаимосвязи и раскрывать себя и свой талант. Я вас всех очень оберегаю, люблю, рада, что вы со мной. Приходите на расклады, подписывайтесь, ставьте лайки. Все ваши донаты, все ваши просмотры, все ваши комментарии – это дар. И обратно я возвращаю вам в 10-кратном размере. Ищите себя, находите себя, развивайте себя. И, конечно же, любите и берегите тех, кто любит вас. Всех люблю. Всем пока-пока.